şu an aklıma geldi. Ya abi siz nasıl bir eğitimciyiz ya? Manuel almadık. Okay. Gerçi bu uçaktan 15 kişi geldi. Yeah. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. It can be inflated by blowing into the tubes. Лампочка включится автоматически при попадании в воду. The light will come on automatically in water. Ремень безопасности должен быть застегнут и затянут по размеру во время вождения, взлета, снижения, при турбулентности и всегда, когда включено табло, пристегните ремень. Изучите ее внимательно. The aircraft safety card in the seat pocket in front of you gives the details of all the safety equipment and exits on this aircraft. Please read it carefully. Подлокотник опустите, пожалуйста. Дамы и господа, мы готовимся к взлету. Просим вас привести спинки кресел и столики в вертикальное положение. Опустить подлокотники. Открыть шторки на иллюминаторах. Застегнуть и затянуть ремни безопасности. Перевести в авиарежим все электронные устройства с функцией передачи данных. Отключить и убрать вручную кладь электронные устройства, размер которых не позволяет быстро и безопасно разместить их в кармане впереди стоящего кресла.
Подготовленный до взлета просим вас убедиться, что ремень безопасности застегнут и затянут по размеру. Спинка кресла в вертикальном положении, столик убран, подлокотники опущены. Благодарю за внимание. Ladies and gentlemen, we're now ready for takeoff. Please ensure that the seatbelts will fasten. The seat back operativo in the right position now is down. Thank you.
Ladies and gentlemen, when now ready for landing, please ensure that the seatbelts secure fasten. Your seatbelt control table in the correct position, numbers down, thank you.